Державной мовы. Но это просто не укладается людям не у голову. Разумеется. Да. И знаете что, меня еще больше всего возмущает то, что вот когда было принято решение, значит, в суде 30 числа, что оставить школу, а вот, а, начали погоны, звездочки на свои погоны, вешать в а. другие партии. А вот а в том числе садовая. И люди. Ага. Но ну, это садовая, это та, которая уже мы как бы ругались, у нас были скандалы, что она помогает с, с Наливаченко помощи в судах, что они нам помогают и все прочее. То есть, как бы я хочу это опровергнуть и сказать, что действительно нам действительно как бы помогала эта Алина Мария Васильевна и Фронзвин на протяжении года. К нам приезжали юристы из Киева. Нам, возле нас постоянно был Чирин Сергей. То есть, как бы других мы в суде даже и близко не видели. Поэтому то, что пишут сейчас в интернетах, в этом не верьте. Действительно, кто был на протяжении года, это только Фронтмен и Алина Мария Васильевна и Гайтан Екатерина, которую, как бы, опять же, нам помогал Фронтмен, половину оплачивать.